технология расчистки машины лопатой, о которой мы говорили в прошлом ролике, заключается в том, что вы берете лопату, убираете на нее снега, но так, чтобы не поцарапать крышу, и так, чтобы у вас хватило сил его поднять. Потом поднимаете этот снег и бросаете на газон или там куда вы его собираете. Вот. Действительно, бери больше, кидай дальше. Вот. Это очень такое простое движение. Очень хорошо укрепляет верхний плечевой пояс. Можете, конечно, делать физическую работу с гантелями, упражнения, но это тоже очень хорошее и полезное упражнение. Вот. Мышцы, как вы видите, работают сейчас мышцы правой руки. Но можно и чтобы и левой тоже. Обязательно давайте начнем. Мышцы будут по-разному развиваться. Вот, пожалуйста, левую. Надо пытаться, чтобы не засыпать кого-нибудь еще, кто там что-нибудь чистит. Ну вот, поскольку я с той стороны подойти к машине не могу, я вот пытаюсь дотянуться или протолкнуть. И опять же выбросить этот снег подальше в сугроб. Вот. Но в принципе все вот это движение очень хорошее. Раз. Два. То же самое потом с левой стороны. А где совок? Ну и потом, когда вот этот верхний большой слой снят, тоже можно работать совком, который безопасен, вот резиночка у него. Потому что глубокий снег тяжело брать совком, долго. А если хотите побыстрее, то вот действительно способ такой, что чуть больше. Кидай дальше. Ну вот, а потом уже заключительная часть чистки машины сводится к тому, что вы берете такую штучку и очищаете от остатков снега. Ну а стекло надо будет почистить. Лёш, дай камень, стекло чистить. Вот такой штучкой, чтобы собственно, лед отцарапался. Ну вот. Так что я продолжаю свою физическую работу, или как muscle work, как я это все называю. А вам желаю всего доброго и здоровья.